друзья, продолжаем изучать Конституцию Украины, э, основной закон Украины. Да, и дошли мы до статьи номер 62. Сегодня у меня вот есть компания, ну, пускай немногословная, ну, какая есть, уже веселее будет. Э, итак, статья 62, что же в ней говорится? Читаем внимательно. Особо уважается невиноватую в не злочину и не может быть піддана криминальному покаранню Доки ее вину не будет доведена в законному порядку и установлено обвинувальним выроком суду. Ну, в принципе нормально. Все поняли, о чем я прочитал. В том, что пока решения суда нет, вы не виноват. Чтобы вы там не не совершили. Вы можете быть в подозрении, да там вам, як то кажуть выносит підозру, по тем слідство, Но без вырока суду, ну. Вам не могут присудить там какой-то срок и еще чего-то э, только по решению суда. Это согласно Конституции Украины, статья номер 62. Итак, читаем следующий абзац. Никто не доводит доводить свою невиноватость учины не злочину. Ну, получается, если вас обвинили в каком-то преступлении, вы не, не должны доводить свою невиноватость, если вы не виноваты. Да? Пускай это делают там следственные органы какие-то. Разыскные работы, там, ну все такое Следственные эксперименты пускай делают Ну пока э, вы не обязаны доводить свою вину Вернее невиновность Вот, вот так вот э, говорится в Конституции Следующий абзац Обвинуваченный не может грунтуватись на доказах, удержанных незаконным шляхом А також на припущениях Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачится на її користь. В общем, если в процессе следствия есть какие-то сомнения, то значит вы больше не виноваты, чем виноваты, если ну, не могут явно доказать вашу вину. Да? И незаконным путем нельзя добывать никакие получается, доказательства, только все по закону, все делается по закону, как замечательно. Так, наступний абзац. У разі скасування вироку суду як неправосудного держава відшкодовує матеріальну і моральну шкоду, завдану безпідставним засудженням. О, як ну, Що Якщо вас осудили і дали вам срок, посадили, там, ви були не винні, і потім это в процесі каких-то следующих доказывается и с вас снимаются обвинения, да, вас выпускают на волю, там, ну, если закрывали. И вот говорит вот этот абзац с 62 статьи, что если вы были не виноваты, а вас осудили, то ураже здесь скосование выроку суду, как не правосудного держава, ведь шкодовая материальную и моральную шкоду. То есть вы имеете право на компенсацию моральную и материальную, ну, Размер ее я не знаю, кто должен решать. Наверное, есть тоже какие-то документы, там, законы, какие-то еще. Ну, в принципе, все должно быть по закону. Но чтобы не, связать, ну, не попадать вот в такие ситуации, как описаны в 62 статье. Лучше ничего не нарушайте и живите нормально, правильно, без всяких приключений. Тогда как-то и жить, наверное, будет проще. А если только попадете вот в эти все суды, там, разбирательства, всякие выроки вам будут выбивать, то там уже, как говорится, рутина. Туда лучше не попадать. Поэтому, кто согласен, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До новых встреч! Следующая статья будет номер 63.